Это нарезка, он лучший. Никакие ежики не пострадали. Все, никакие ежики при монтаже не пострадали. Все остальные. Все. Погнали! Ты это слышал? Он только что издал звук, как будто тостер упал с балкона. Да не тостер это. Это был не тостер. Это был звук, как будто пчела залетела в микроволновку. Вот. Кто? Ну этот, как его, импровер. А ты чё, не видишь его, что ли? Нет? А слышишь хоть? Ага. А микроволновка начала фигарить битбокс. Так и тебе поверил. Как он вообще это делает? У него внутри, ну, что ли, друм-машина? Друм. Тух-тух-тух-тух-тух. Как-то так. Понял? Басы спрятаны. Офигеть. Ну круто же, а? Короче, у меня такое ощущение, что он с детства не разговаривал, только пыхтел и щелкал. А теперь взял и все звуки в треки в одном собрал. Понял? Обалдеть. Давай послушаем уже. Погоди, сейчас не об этом. Чуть позже. Вот это я понимаю техника. Вот это я понимаю звук. Как он это делает? А ты попробуй тоже. Вдруг у тебя получится, а? Ну все, собираем дуэт. Бит и кашель. А вдруг получится, а? Просто огонь. Ну что, звезды битбокса? Потрепались, а теперь послушаем Мастера. Погнали. Сейчас слушаем Improver. Go! Feel the future. Красава. Glitch. Feel the pressure. Ну и как тебе? Понравилось? Если да, то тогда до скорого. Поставь лайк, подпишись, и мы всегда будем вместе. Пока!